после вылета в Мансити психологически было важно команде Ну, естественно, команда готовилась на сборах именно к этим играм с Манчестером прежде всего. К сезону это понятно, но прежде всего к этим играм они сложились для нас неудачно. Мы вылетели, поэтому сейчас все силы надо бросить на чемпионат. Но, как можно оценить евросезон? Ну, в целом я бы оценил бы его удовлетворительно, потому что за последние там, 16 лет мы впервые вышли из-под группы и с Манчестер Сити, если бы не волнение и игровая практика, я думаю, мы бы сыграли бы более достойно. Первый тайм мы проиграли в Киеве, в остальном мы им ни в чем не уступали. Но постепенно это колоссальный опыт для ребят, для молодых ребят, которые играют на таком уровне. Поэтому я бы оценил бы положительно. Мы вышли из тяжелой группы, во-первых, и команда не строится за один сезон, она постепенно, постепенно набирает обороты. И даже в таких играх, как сегодня, вырвать три очка дорогого стоит и про минулий тур много готов говоря про стимулювання и футбольного клуба днепро за перемогу над Шахтарем. правда не правда где правда ну футбольный клуб днепрожен не нуждается в стимулюванні. там абсолютно нормальная составляющая если там где то задержки какие то так это не значит что у днепра плохие финансовые дела это амбициозная команда и с амбициозным тренером с футболистами которые многие играли в киевском динамо тот же Ротен, например тот же безус и ребята дали бой но... Выиграли, молодцы. Сегодня они играли на том же уровне, кстати, что они играли с «Шахтером» и выиграли. Сегодня выиграли игру. Поэтому говорить о том, что кто-то кого-то стимулирует, я бы не говорил. Сейчас чемпионат такой, что не до стимуляции.